Я приехала танцевать. Меня зовут Яна. Танцевальная студия «ГРАД». Всем привет! Мы приехали в Ялту, интурист. Будем выступать. Надеюсь, займем первое место. Гран-при. Выиграем все, что тут есть. Да. Передаю привет моей семье. Все. Low tide, but the ship still sinking. Don't wanna be alone when your skin start wrinkling. You got a plan for the future. Меня зовут Ульяна, я приехала в Ялту, танцевальный конкурс. Я хочу пожелать своей команде, чтобы они всегда хорошо танцевали. Передаю привет своей маме. Первый раз на конкурсе, я сегодня буду выступать первый раз, и наша команда получила первое место. Медаль хотелось бы получить? Алин, ты репетировала? Нет. Ты блогер просто? But the ship still sinking. Don't wanna be alone when your skin start wrinkling. You got a plan for the future. Live a little different than the average nigga used to. Every day for me, first a month for a dope fiend. Difference is I ain't running around selling flat screen.